Мы сломали третью, последнюю стену в нашем доме между кладовочкой и спальней. И, пожалуйста, умоляю, перестаньте меня ругать за то, что мы сломали эту стену и потеряем в стоимости дома. А как устроены в Америке спальни? Спальня считается комната, в которой есть вот такая кладовочка для вещей. И эти кладовочки дико неудобные. Вот тут вот видно, что пространство идет сюда на метр, туда на метр, и там за стеной есть всего 2-3 полки. Огромное количество места просто теряется впустую. Поэтому нами было принято решение разломать стены, вместо них сделать нормальные, встроенные, удобные шкафы, в которые влезет очень-очень много вещей и которыми будет удобно пользоваться. Так что никуда спальня не денется в своем первоначальном виде, она так и останется спальней с кладовочкой, просто кладовка будет современная. Тут, кстати, видно, какие эти полки внутри были жирные. Я очень удивилась, когда мы отмывали дом, когда мы только купили полгода назад. Какое все грязное, даже в самой дальней спальне эти полки жирные, такие, как будто бы они на вытяжке стояли, а не в шкафу. В общем, все это уже выкинули, разломали. Сейчас дом такой в нулевом состоянии, то есть все выброшено, но нового еще ничего нету. Вот, мы с Артемом уже посмотрели материалы, из которых можно будет делать эти шкафы, думаем над фасадами. Вот, и интересно, где взять на это времени, потому что сейчас все силы уходят на работу у Артема. Вот, и не до ремонта пока. Сломанная стена — это пока единственное достижение за этот месяц. Вот, но вы пока подписывайтесь и смотрите в блоге, как мы отмывали наш дом полгода назад, если вы этого не видели.